В общем, столкнулся с такой проблемой, то что при нажатии педали сцепления раздавался сильный скрип. Причем сильный скрип был слышен как в салоне, так и снаружи машины. Приехал в сервис, советовали в одном сервисе, там говорили, поменяй тросик сцепления, в другом сервисе говорили, просто смажь ВДшкой, в еще одном сервисе говорили, да, езди так, забей на все. Ну, в итоге я перелопатил кучу информации в интернете и нашел простой выход из этого. В общем, что мы делаем? Снимаем воздушный фильтр. Вот видим, идет у нас сцепление, тросик сцепления, вот он сам, и входит вот сюда, вот эта вся конструкция. Тут, вот в этой штуке, здесь есть сверху, получается, отверстие, и сбоку здесь резинка такая. В этой штуке находится два подшипника. Один сверху, где-то вот здесь, второй пониже, то есть в области вот этой резинки. Что мы делаем? Мы просто отгибаем вот эту вот резинку. Вот так вот. Берем шприц, заливаем туда трансмиссионное масло и просто там все обильно поливаем. После того, как мы полили в этом месте, пытаемся открыть вот эту крышку. Ну, я когда ее пытался открыть, я ее сломал. Но все-таки чуть-чуть мы туда залили масло. Ну, кстати, кто-то говорит, что можно просто просверлить здесь дырку, залить туда масло обильное и потом просто как поставить какую-нибудь заглушку. Ну, заглушки под рукой никакой не было, поэтому мы пытались ее скрыть, но в итоге сломали. В общем, когда будете пробовать заливать сверху, будьте очень аккуратны. После чего залили, проехали, ну, закрыли, обязательно закроем обратно вот этот вот пыльничек, резинку, чтобы туда ничего лишнего не попадало. И все, после пары часов, наверное, езды скрип пропал, педаль стала намного легче, и с этой проблемой мы справились. Все, всем спасибо.